юноши, мужчины, судари, молодые люди, парнишки, мальчики. Еще раз. И снова мужчины. Короче, всем hi, people, everybody, come on. Сейчас смотрим. Знаете, тема есть такая. Стучит, гремит, что-то там еще. А смысл в том, что в далекой перспективе у вас должно случиться важного, что в скором времени, а что вот вообще прямо почти что завтра. Смотрим 3 события с разной дальностью. Все, погнали. Рыба, первое. Что случится важного в вашей жизни в дальней перспективе? Хоп, хоп. О, в дальней перспективе у вас все будет просто замечательно в семье, в доме, дом полная чаша. Даже, возможно, кто-то его сменит. Это 100% вам будет круто в пространстве, где вы находитесь. Но кто-то находится дома, кто-то нет, но вот вы будете как дома там, где вы находитесь. И самое главное, то, что вас будут окружать родственные души, то, что вам будет хорошо с ними. Это может оказаться и работы нового коллектива, может, вы дома, как для вас дом не дом. То есть там просто ночую, для вас дом это работа, допустим. Ёк-макарёк. Ребята, донаты мне срочно на Юмани, на тарафлю. Постараюсь быть единым голосом. Ребят, вам будет очень хорошо. И также сейчас в наш век интернета родственная душа – это не обязательно вот то, что рядом там сопит теплое. Это может быть и вообще найти свою стаю, но не обязательно, что она вообще в вашей стране находится. То есть вы с кем-то общаетесь. Знаете, можно общаться и тантрически, и астрально, и как угодно. То есть здесь прям не обязательно физически. Короче, вам будет очень хорошо. Вот такая вот перспективная радость в будущем. Первое. Дальше смотрим. Радость, которая случится в ближайший месяц. Король мечей. Вы сами себе будете рады, сами собой будете довольны, потому что вы себя будете как уважать. То есть у вас получится соблюдать дисциплину, держать над собой контроль в каких-то вещах. Но это, знаете, это все равно, что когда человек садится на диету, ну просто это больше же женщин, я знаю, хотя и мужчин тоже полно. Когда человек садится на диету, то там, допустим, первая неделя диеты самая сложная, и после этой недели человек начинает себя больше уважать за то, что, ну, допустим, раньше были позывы и ночью в 3 часа ночи торт съесть в холодильнике и так далее, а вот в течение недели все позывы были пресечены усилием воли, и человек начинает себя уважать. И мало того, то, что, по крайней мере, на моих глазах, когда это происходило, и в моей жизни, кстати, тоже, когда ты преодолеваешь вот эту неделю и понимаешь, что я могу проявлять усилия воли, у меня есть сила воли, она работает, мало того, вот результат, там, минус 5 килограмм, к примеру, то у тебя появляется самоуважение и начинает вырабатываться гормон серотонин. Кстати, все эти вот мотиваторы, которые там, как же этот канал-то называется? Тим, Том, я забыла, как, мотивационный, прикольный. Ну вот мотиваторы, товарищи всякие, коучи, которые рассказывают: давай, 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 иди к цели. Вот они часто говорят про гормоны радости, то, что есть гормон быстрой радости. Вот, это как мороженое сожрать. Именно сожрать, потому что вот лично я, когда ем сладкое, я уверена, что у кого-то наподобие есть ощущение. Вот ты ешь, ты кайфуешь в эту секунду, и ты уже, ну, настолько тебе нравится этот быстрый кайф обезьяний, рептилий, а, то, что ты уже думаешь, пока еще ешь. Вот съел половину мороженого и уже думаешь, чем бы следующим еще вот сладеньким себя порадовать, чтобы дальше еще вот так вот, ну, сыграло круто внутри. И
Это вот крючок быстрого кайфа. Это наркотический такой крючок. А гормон серотонин и вот эндорфин в том числе и так далее, вот то, что вырабатывается в тренажерном зале, ну, серотонин там тоже вырабатывается, это гормон гордости за себя. Когда у тебя все получилось, когда ты сделал, когда ты молодец. Ну, допустим, даже вот сдал все экзамены, это серотонин. То есть я молодец, я выдержала эту полосу там в школе, там, где-нибудь в институте. И вот у вас здесь ваша вторая радость в течение месяца, вы себя будете прям весь в серотонине. Мало того, я тут карты подсмотрела, у вас будет прям время проверок. То есть постоянно будет выбор, как у Нео, синяя или красная таблетка. И в принципе, сейчас-то мне кажется, что у Нео выбор был очень очевидный. У вас, возможно, будет сложнее. Ну вот, допустим, вы, конечно, чуйкой будете понимать. Даже, к примеру, выбрать. Есть возможность замутить с женщиной классной, шикарной, она вам нравится, но она, допустим, замужем. А дело в том, то, что просто чисто энергетические люди, которые вот чужие, они, блин, ребята, я честно скажу, они порченые. То есть, ну, хоть стой, хоть падай, пока нету штампа, хоть женщина, хоть мужчина, они как бы, ну вот, блин, на них клеймо. Я это им уже начала впрямую говорить. Пускай они обижаются, быстрее расторгнут свои узы. Потому что для людей, с которыми они мутят, они порченые, и они стягивают больше энергии. И знаете, есть такая фраза «хороший левак укрепляет брак». А вы думаете, почему? А потому что семья – это кандалы, это узы. И все, что ты получаешь вовне, все автоматически течет в семью. То есть, ну, помимо того, что жена нормальная, уважающаяся, жена пиздит мужа и отбирает у него бабло, ну, энергетически дает ему по яйцам, отрезает их, что уж там. Ой, я сейчас разнесу. Я ненавижу брак. То и, в принципе, если у мужчины появилась любовница на стороне, то все силы этой бедной женщины, которая именуется любовница, они перетекают жене и детям. И жена довольно-таки хорошо себя чувствует, особенно мудрая, особенно если она моя клиентка. А, у меня клиенты разные, всех полостей. Ну да, люди не виноваты, то, что им вдолбили, то, что там женитесь. Ладно, не суть. И здесь вот даже если будет выбор, вот казалось бы, для обычного человека, ну что такого, замутить с женатой, ну просто там пересплю пару раз, получу кайф, и ей тоже вроде не в ущерб. А на самом деле все равно вся энергия перетекает в ее дом, в ее семью, и у нее, ну, улучшаются отношения с мужем и так далее. И если у него не было денег, у него могут начать появляться деньги. А знаете, в чем прикол? В чем прикол? Почему вот я лично сбриваю людей направо и налево, если я чувствую то, что этот человек гипотетически может быть не моим? Потому что не твой человек, когда он не резонирует с твоей энергией, он у тебя отбирает как крадник финансовый канал. Ему идут деньги, а тебе хрен с маслом. Понимаете? И вот здесь у вас в ближайший месяц что-то подключится в башке хорошее. Ноги будут в тепле, голова в холоде, ясность сознания, и вы будете себя ограничивать от всего лишнего, ненужного. Ну, то есть была возможность съесть 3 котлеты, вы съели одну. То есть воздержание, которое приносит плоды. Все, это вот в ближайший месяц радость. И теперь радость на пороге, буквально сегодня уже. Ой, карта выбора, влюбленная. Ребят, вы с кем-то подружитесь. Ну, то есть, поскольку это ближайшая радость, с кем угодно. Вот найдете какого-то хорошего человека, который вам прям душа в душеньку. Может, это группа лиц. И вот
прям радостно станет. Вот прям, ну неужели такие хорошие есть товарищи, человеки? Дальше, кстати, дружба, вот все-таки я не люблю, когда мы заостряемся на человеках. А что, помимо человеков мало сущностей? А может, вы собачку себе купите или кошечку? А может, вы еще, может, вы подружитесь с новой книгой? Ну, короче, вот с чем-то, что может считаться в принципе, по большому счету, вот, другом, то, что может вас поддерживать, давать поддержку. Кстати, ребята, это еще поддержка от высших сил. То есть вот когда ты идешь, а кто-то тучи разводит руками. То есть реклама когда такая была, я не помню. Ну, если не было, то я ее сейчас в параллельной реальности сниму. Э, Когда там человек идет в дождливый день, а у него хорошее настроение, и поэтому ему вот как специально под ноги кто-то газетку подстелил, когда он в лужу наступал, трамвай ради него остановили, лишь бы он только успел, и так далее, и так далее. Ну вот и все это случается как случайно, а на самом деле это просто высшие силы решили человеку помогать во всем, и они ему помогают. Вот тут, ребят, и такая дружба, и человеческая, и какая хотите. Дружба, дружба, дружба. Тут вот все, как вы мечтали просто. Все, ребята, вот рыба, я вас облила просто сиропом, не то что даже медом. Мед-то вообще не каждый любит, а тут сироп сахарный. Пишите, да будет так, принимая лучшее от первого варианта. Когда вы прописываете такие комментарии, то действительно в вашей жизни, вот в вашу жизнь начинает вся эта тема притягиваться, начинает исполняться. И самое главное, то что действительно начинает исполняться то, что лучшее для вас, для вашего жизненного сценария. Ну, там выше всем лучше известно, чем нам, что для вас лучше. Поэтому прописывайте обязательно это как магический оговор. Меня благодарим. Меня зовут Мара, ваш любимейший таролог. Это очень важно. Благодарность– это возвращение моей энергии. То есть я на вас потратилась, а вы мне говорите спасибо, Марочка. И все хорошо. А еще лучше, самое лучшее спасибо– это бабло, деньги. Короче, Сбербанк не работает, ребята. Завтра дадут новый номер, я его перезапишу в комментах. И будет работать. Но до 10 не работает. Сейчас на Юмане все мы не помогаем. Не хочу никакие слова говорить, на что помогаем, но как бы вот с трафлю связано. Будьте добрыми мальчиками, пожалуйста. Ну, правда, ей-богу. Я же ваша девочка, надо как-то помочь мне на всякие такие дела, на которые я прошу. Все, всех люблю, люблю, люблю. Пока, рыбы. Дельфинушки. Смотрим счастье в далекой перспективе, но перспективное счастье. О, ё-моё, счастье в далекой перспективе у вас бабонька. Бабонька или просто любовь, королева кубков. Это далекая, ребят, перспектива. А хрен его знает, насколько. Воссоединение с любимой, проживание с любимой. Все, что можно делать с любимой, любовь с любимой. Не люблю я этих вот баб ваших. Ребят, но тут все-таки очень важно, что перед тем, как вот это все с любимой, все это случится, у вас до этого момента, я тут по картам посмотрела, очень много будет трансформаций, прям переформатировок и так далее. То есть это будет точно не в ближайший месяц, тем более не завтра. Тут, как в сказке русской, вот типа по поводу Иванушки и так далее. Сказка по поводу Иванушки. И надо будет пройти прям огонь, воду и медные трубы. И вообще не факт, что вот эта любимая, это будет та женщина, о которой вы сейчас о первой подумали. Может, к тому времени, через 60 лет, после миллиарда трансформаций, которые вы пройдете, вы уже будете полюбить уже другую женщину. Ну, 60 лет это я для красного словца сказала, а так у каждого это будет свое время. Но это счастье в большой перспективе. И знаете, вот все-таки надо как-то зафиналить эту радость красиво. И что я могу тут точно сказать? Любимая будет, любовь будет. Вот та любовь, о которой вы
дельфины всегда мечтали. Я так говорю, как будто у вас сегодня день рождения. Прям. А у вас, может, и нет. И вот если когда-нибудь кто-нибудь из вас отчаивался просто в жизни, там, все плохо и так далее, нет любви на свете, ай, то вот здесь она будет, просто позже. Все. Вот это вот радость в длительной перспективе. Вот она. Радость, которая случится в ближайший месяц, в ближайшее время. Ребята, открытие новых перспектив, открытие новых дорог, перемены, которых, кстати, кто-то даже, возможно, ждал долго. То есть сейчас попробую объяснить глубже, нежели вот эти банальные слова. Даже, ребят, когда у магов заказывают ритуалы, знаете, там типа порча, привороты, но это то, что мы знаем с вами, там чистки. Очень популярная и очень дорогая тема у магов заказать. Открытие дорог называется. И она часто стоит дороже обычных ритуалов. Потому что те кармические заторы, которые человек наворотил сам в своей судьбе, там, с какими-то косяками, либо судьба ему наворотила для того, чтобы все, что не убивает, сделало его сильнее. Но, тем не менее, вот эти завалы, просто груды непроходимые, они зачастую сложнее всего убираются. Даже вот человека проще привязать к себе на всю жизнь. Может быть, даже, хрен его знает, не уточняла, кстати. Чем дороги открыть? А вот у вас дороги открываются. Так, я посмотрю, какие сферы. Но все равно у вас много. Короче, ребят, здесь у каждого, где надо, там и откроется. Вот такая карта, Иерофант. То есть там, где считают высшие силы для вас полезным, чтобы дороги открывались, там и откроются. Опять-таки, давайте рассмотрим вопрос пользы. Что такое польза? Вот, допустим, сидит дельфин, а я вас знаю, дельфинов, и мечтает о любви, о любви, о любви. И думает, что откроются дороги на любовь, заживу я со своей любимой вместе, дрын-дырын. А вам это, допустим, нахрен не надо. А кто так решил? Не я, Вселенная. Она просто просмотрела там то, что вы, к примеру, деградируете, когда получаете любовь и перестаете духовно расти. А вам нужно открытие дорог, допустим, на финансовую сферу, на то, чтобы у вас пошло-поехало в плане карьеры, в плане денег зарабатывания, в плане там понимания, чем я хочу по жизни заниматься. И вот это вот она вам откроет. А то, что вы думаете, что вот тут откройте мне, пожалуйста, а там вам и не надо. То есть имейте в виду, ребят, в течение месяца у вас прям вот что-то начнет прорыв в какой-то области. И не факт, что вы вот прям, вы даже можете сказать, фу, но здесь я и не особо, ну чё здесь? А потом поймете, в чем кайф. Все, это ваша радость в ближайший месяц. Давайте смотреть скоропостижную радость. Ой-ой-ой-ой-ой. Ла-ла-ла-ла-ла, дьявол. И причем он вот буквально сегодня, завтра, послезавтра, вот ближайшие 3 дня. Ребята, я даже не знаю, что сказать. Я всегда, когда его вижу, особенно когда давно не видела, у меня прям это такая радость, как будто ко мне заглянули добрые друзья. Значит, ребят, что я могу рассказать о своем добром друге? Короче, поскольку это еще быстрая радость, то вот какая-то хочучка исполнится. Та, которая, возможно, нафиг и не сдалась. Вот как раз вот это, о которой я рассказывала, то, что вот в большой перспективе, может быть, и не надо. Ребят, вот даже по дьяволу съесть торт в одно рыло. Это вкусно, это сладко, это вырабатывается гормон дофамин. Вот, кстати, на первом варианте там про гормоны все говорила. Это гормон быстрой радости. Это наркотический гормон, такой же, как в кокаине, там и прилегающих таких
быстро действующих наркотиках. То есть быстрый выброс вот этого всего прикола. И у вас в ближайший день-два будет быстрые приколы. Это и тусовка, это и какой-то адюльтер. Блин, а вдруг кто-то не знает значения. Перепихон с телочкой какой-нибудь хорошей, но потом с которой как-то все равно разойдутся пути. То есть это быстрая радость. Либо, ребят, если вот уйти от всех этих грехопадений, так, если кто-то сейчас мне за слово грех что-то начнет говорить, слова грех нет, всеку. Это я стебусь. Я, кстати, еще что-то не придумала замену. Косяк, косякопадение. А тут-то никто ничего не скажет. Ладно, все, спокойно, спокойно, спокойно. Если вот менее высокопарно, то и менее прям блудливо, то даже покупка каких-то не очень, растраты на не очень нужные вещи, это тоже по дьяволу. Ну, для женщины это шопинг, всегда по дьяволу. Ну что, для мужчины тоже, ну, наверное, все-таки там больше какие-то для тачки на прокачку и так далее. Что-то такое более, ну, не знаю, может, если вас костюм порадует, или кроссы какие-нибудь, или что-нибудь еще такое, тоже по дьяволу. Ой, хочу, ой, классно, ой, вот бы мне такое. Взял, просрал все деньги и счастлив. Ну, счастлив денек. На следующий день тебе будет плохо, ты будешь раскаиваться, то что вот я же мог эти деньги в кредит вложить. Точнее, задачу кредита, а я их профукал. Но зато это вот так же, как с похмельем. Когда ты на следующий день думаешь, зачем я это сделал, но уже отмотать назад нельзя. И остается только, что было в Вегасе, то остается в Вегасе. Ну, то есть, а чем плохо-то, ёк-макарёк? Все в жизни. У медали две стороны. И то, и другое хорошо. И длительные радости, как у йогов, те, которые нарабатывают всю жизнь, там Шаолинский монастырь и так далее, выдержка. И вот он пик. Ты старик, на горе Тибета, и ты наконец-то познал дзен. И то не факт. Это один вариант радости такой гротесковый. А второй вариант радости – это кайфажорство, когда постоянно там хоп, хей, тартай, тара-та-тай, та водочка, тарай, тай, та девочки, пара-пара-па-па, тара-та-тай, рыбка красная, тара-та-та-та-та, хоп. Ой, хорошо, рассказал про дьявола. Русский дьявол, короче. Черный русский. О. Ребят, пишем, да будет так, пишем, принимая лучшее от второго варианта. Когда вы прописываете подобные комментарии, это как магический оговор, и действительно из моих слов самое лучшее для вас, для вашей матрицы судьбы входит в вашу жизнь. Это магический оговор. И меня, конечно, благодарим, это важный момент, потому что я вложила свою энергию. Когда вы прописываете комментарии, вы тоже что-то вкладываете, и оно хотя бы замыкается уроборосом, а то негоже не благодарить, просто, ну, оно может не случиться с вами, и все. И запугаю. А лучше благодарность, молодые люди, это денежки, конечно. Сбербанк у меня временно не алло, только после 10 октября будет прописано в комментах нормальный номер карты. До 10 октября, ребята, помогайте мне на Юмане. У меня сейчас есть важный повод. Я не хочу говорить об этом, чтобы давать этому разрастаться. Ну, натрафлю. Все, на все вот эти вот дрын-дрын, ребята, срочно надо. Если кто меня вот любит и хочет, чтобы все было прям замечательно и весело у вашего любимейшего таролога, будьте другами. Не срите кругом, ну помогите, пожалуйста. Все, пока. Фламинго, дорогой, привет. Давай смотреть. Твоя радость в большой, далекой перспективе, далекой, но та, которая точно. То, что ты не упустишь своего. Во-первых, это касается тех,
у кого будет выбор. Вы знаете, ребят, выбор– это такая штука подковыристая. Опять-таки, я сегодня уже вспоминала про Нео и Морфеуса, когда синяя или красная таблетка. Но все равно в жизни, вот если сделать неправильный выбор, то можно настолько вот подзалететь на долгие годы извилистого и кривого пути. Тебе в моменте казалось то, что фигня, там, оставаться с этим человеком или нет, оставаться на этой работе или нет. То есть, в принципе, как сказали бы обычные люди, то что никто от этого не умрет. Может, не умрет, но время просрет. А тут у вас в перспективе вот где-то на год вы будете прям делать четкие верные выборы. Ну, не то, что каждый раз буквально Сникерс или Марс, и каждый выбор будет суперверным. Нет, но я имею в виду в более широкой перспективе, глобальной. Может, в каких-то маленьких там вещах вы и накосячите, но в общем и целом вы все правильно сделали. Знаете, откуда-то фраза это была. И опять-таки здесь ваше достижение будет, то, что это будет все по умеренности. То есть это по уму, по спокойному, выдержанному уму. Опять-таки, и поэтому вам прям донат от Вселенной посыпется. Вселенная уважает правильный выбор, конструктивный. Ну, то есть опять смотрим. 3 часа ночи подошел к холодильнику, случайно мимо прошел. Открываешь, а там, как назло, шоколадный торт. Вчера там гости оставили, приезжали. Ну а почему бы вот сейчас в полусне, не понимаешь, что делаешь, а почему бы половину не сожрать? Также рядом лежит второй вариант– яблочко. Чтобы утолить родившийся голод, съесть яблочко, утолиться и пойти поспать. И третий вариант– просто захлопнуть этот гадский холодильник и убежать. И тут же нырнуть в кровать и уснуть, причем моментально практически, потому что это был соблазн, провокация. И, соответственно, для ребят воздержавшихся, тот, кто в этой ситуации воздержался, ему будет донат. Ну, на физическом уровне, во-первых, ты лучше выспишься, проснешься не отекшим и так далее, более бодрым, потому что в любом случае есть что-то жирное на ночь, это там работают все системы пищеварительные, и ты чувствуешь себя усталым, когда просыпаешься. То есть радости на 10 минут, вины на неделю, а очень хренового состояния на целый день. Если ты сдержался, то там огромное количество плюсов. И вот здесь вы будете брать то, что ресурсно. И это будет прям на долгое время. Так, ребят, дальше смотрим. Радость на месяц ближайший. Что у вас случится? Что вас будет радовать? Состояние кайфа, когда все хорошо. Хорошо, когда все хорошо. Вот как в Греции, все есть. Значит, ребят, у вас может не быть всего. Потому что такое все? Это философский вопрос. Это риторический философский вопрос. Но у вас будет состояние удовлетворения. То есть, вот, понимаете, пьяный человек, он тоже удовлетворен. У него измененное состояние сознания, он смотрит на мир, там, выпил 2 стопочки водочки, думает, да у меня все хорошо, Аленка-то красавица моя, люблю ее. И работа у меня хорошая, шофер, дальнобойщик, все нормально у меня. Да. И вообще и хата вот красиво ее убрать только, и вообще счастлив. Ну, а здесь, если без измененного состояния сознания, у вас придет такое понимание, придет такое сознание, ну, тоже в какой-то степени измененное, но вы начнете понимать, что я не так уж и плохо живу. А у меня руки, ноги есть, а у кого-то, ребята, прекрасно известно вам, то, что сейчас не только рук и ног, и жизни у многих уже нет, у ваших же соплеменников, ну, я имею в виду по мужскому полу, времена сейчас тревожные. И вот это осознание, то есть здесь именно не сам
факт, то, что вам подарят там iPhone и так далее, и простят ипотеку, и еще там, короче, и главный приз автомобиль. Это не факт. Тут именно внутреннее состояние, то, что да у меня все круто. А ребята, состояние, оно всегда превалирует, оно всегда важнее, потому что э, бывают такие случаи, и они просто кошмарные. То есть из этого выхода нет. Когда у тебя есть автомобиль, когда у тебя есть iPhone, но у тебя уже ничего не надо. А бывает, когда у тебя ничего нет, тебе дали, не знаю что, огурцы соленые, банку. И ты такой, да, что-то неплохо я живу. Даже, можно сказать, хорошо. Вот это вот, ребята, радость в ближайший месяц. У вас вот это осознание, оно вас будет не покидать месяц. И хорошее настроение не покинет больше вас. Зырим, смотрим, в ближайший день радость ваша. Вообще сегодня, завтра, послезавтра. Хобана, хобана. 2. Ну, то есть аж несколько. Сейчас я даже проверю. Короче, ребят, это о чем говорит? О том, что у вас будет несколько маленьких радостей. У вас в нескольких сферах жизни будет прям складываться. И мне тут показывает, то, что это сфера финансов и чувственная сфера. То есть здесь вот даже мне не дали разделить на ближайший день, вот одну взять какую-то. Здесь говорят то, что ну как мы можем, Вселенная говорит, ну как мы можем выделить одно, когда будет круто и там, и там. Вот и с денежкой что-то нормально, и эмоции какие-то хорошие. Может, вы с кем-то познакомитесь, и будет очень приятное знакомство. Флирт, все дела. Также и приятная новость. Ну, ребят, ну смотрите, что относится к разряду радостей, чувственной сферы? Это вот когда что-то приятное. Деньги, конечно, это тоже приятно, но все-таки эта материя, вот, их впоследствии можно пощупать. А чувства, ощущения, эмоции, их не пощупаешь. Блин, начала я теологию свою, философию, психологию. Короче, ребят, пишем, да будет так, принимаю лучшее от третьего варианта. И действительно, самое лучшее случится с вами. Это как магический оговор, когда вы прописываете такой комментарий, вы именно берете в свою матрицу судьбы самое-самое лучшее, что только может с вами произойти из того, что я сказала. А меня поблагодарить, это очень важно, поскольку я для вас старалась, я вкладываю энергию, и, соответственно, если вы отдаете мне какую-то часть вот этим комментариям, то вы соблюдаете закон Вселенной по гармоничному энергообмену. И она быстрее для вас впрягается вот это все исполнять. А у меня самое, что ни на есть чудесное, просто чудесный канал, и я чудесный, все чудесатое здесь. Поэтому, ребята, благодарим меня. А лучшая благодарность – это, конечно, деньги. Юмани указано под видео. Ребят, Сбербанк временно не работает. После 10 октября номер карты сменю в комментариях тоже, но сейчас пока что на Юмани. Ребят, на трафлю мне срочно надо, много денег. Давайте быстро, 1, 2, 3. Люблю вас всех, давайте, покеда.